Ребят, всем привет! Вы на канале Саня Механик. Сегодня я вам покажу, как на Chevrolet Epica поменять центральные резинки стабилизатора. Центральные резинки стабилизатора находятся реально в очень неудобном месте. Вот они. Если эту гаечку еще получится открутить, то до того болта реально не добраться. Будем попускать подрамник и добираться до них. Сейчас я вам все это покажу. У нас такая. С левой стороны лопнула скоба и по кузову бьет стабилизатор. Сейчас будем попускать подрамник. Подрамник, смотрите, у нас вот два болта с этой стороны и с этой. Головочка 22. И здесь прикручена еще косынка, головочка на 19. Вот, раз, два. Сейчас мы это все откручиваем. И здесь у нас еще две гаечки, тоже головка на 22. Здесь в рычаге есть специальное отверстие, чтобы через удлинитель откручивать эти гайки. Эти гайки будем попускать. Вот эти болты будем полностью выкручивать. Все, открутили два кронштейна. С этой стороны и вот с левой стороны. Подрамник у нас уже начинает ходить. Теперь откручиваем центральные болты. Сейчас почистим, ВДшкой пшикнем. И оставим где-то пару витковых наживленных. Полностью их не будем откручивать. Вот я их пооткручивал. Поснимал шайбы. И понаживлял по пару витковых с той и с той стороны. У меня уже хорошо отошел подрамник, смотрите насколько. Вот, и я его еще оттягиваю. Он еще, видите, хорошо очень тянется. Сейчас еще загоню. Нажму монтировочкой здесь, суну брусочек. И вот уже с этой стороны, вы видите, можно добраться до болта. Получилось у меня добраться. Смотрите, сюда подходит маленькая трещотка и головочка на 14. И я умудрился сюда всунуть пневмотрещотку. Вот вы видите, я болт уже открутил. Пневмотрещотка, карданчик и тоже головка на 14 сюда подлезла. Проблемный болт мы открутили. Теперь у меня ключик просто на 14. Сейчас сюда тоже поставлю. Уберу его. Если у нас есть пневмотрещоточка. И сейчас я гаечку пневмотрещоточкой тоже откручу. Все, открутили с правой стороны, идем на левую. Все, ребят, поставлял я новые резинки. Понаживлял уже болты, гайки. Также и с левой стороны. Вот я вот так вот подлаживал сюда досточку, чтобы немножко отодвинуть подрамник, ниже еще поставить. Все, закручиваем болты, гайки стабилизатора и ставим назад подрамник. Вот лопнувшая скоба. И вот каталожный номер скобы. Может, кому-то когда-то понадобится. Все, резиночки поменяли. Здесь гаечки наживили. Сейчас будем закручивать болты. Смотрите, я болты мажу графитной смазкой. У меня там всегда после пыльников немножко остается. Я все это скидываю в баночку. Потому что, видите, один болт уже начал ржаветь. Желательно болты солимблочные. В основном все болты, которые вкручиваются во втулки, в лонжероны, через солимблоки. Желательно постоянно их смазывайте графитной смазкой, чтобы в следующий раз они у вас очень легко открутились. Все, опустили автомобиль. Перетянули колеса, резинки стабилизатора центральные мы поменяли. Как это делается, я вам показал. Как бы немножко неудобно, да, надо снимать, опускать подрамник. Много работы, не подлезть к ним. Но это все делается, ничего смертельного и страшного здесь нет. Всем спасибо, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. С вами был Саня Механик, Epica Mat, всем пока.